Всім привіт, друзі! Ви на каналі Астролюкс. Мене звати Анастасія Великоївана. Зі мною на зв'язку оракул Марія Ланг. Марія, вітаю вас Намасте! Намасте. Наступ ворога він був анонсований, окрім того, нашими спецпризначенцями Володимиром Зеленським. Чи може він стати провальним для України? Тобто наступ ворога. Будет провальный для ворога, чи все САЩ-то самое мы зазнаем наибольших втрат? Он будет провальный для ворога, потому что очень огромные э, потери понесет именно враг. И потери как живой силы, так и техники, так и оружия. То есть слишком много поставлено на карту, а если посмотреть на весах, что завоевано, ну завоевано несколько населенных пунктов, но не, не имеет никакого факту значения там плюс-минус туда-сюда 20 километров, это разницы в общем в целом на фронте и на стремлении там кого-то победить абсолютно нет, это просто идет, скажем так, уничтожение собственной силы. Поэтому война зашла уже в бессмысленный тупик, когда просто идет уничтожение людей и мирного населения и военных с обеих сторон, но это не приводит ни к чему. То есть сейчас в настоящий момент, даже то, что они оккупируют еще несколько сел, угу. это никакого значения в войне или даже в переговорном процессе, даже в переговорном процессе, это играть не будет. Тут хочеться спитати, а що ж буде грати вирішальне значення, аби війна закінчилася, або хоча б почалися переговори? Переговори безусловно почнуться в середині іюня. Дело в том, что решающим значением для того, чтобы эта война пришла в замороженный конфликт, имеется важным состояние внутри России, угу. абсолютно не состояние на фронте. Ситуация внутри России настолько сложная в настоящий момент, и там практически все готово к военному перевороту, что это а, уже война отошла на второй план. Тобто, що зараз відбувається в Росії, оно для них внутрі становиться гораздо важніше, ніж продовження війни з Україною. А якщо ми говоримо про процеси, які йдуть в Росії, багато ж з яких ми 100% не бачимо. Тобто вони поки що приховані від нашого ока. Коли ми дізнаємося про це? Коли будуть оці ці перші дзвіночки про те, що там все дуже і дуже погано? Все це буде проявлятися в течії юня місяця. І вот этот переворот, который готовится, он осуществится летом в России. То есть те переговоры, которые начались в июне месяце, они, э, позволят переговорном процессе все-таки Украине вернуть некоторую часть своих территорий. Будемо на це дуже сильно сподіватися, тому що, звісно, хочеться повернути всі наші території, бо Україна має бути єдиною. И вільною, перш за все, і без росіян на нашій території. Проте будемо чекати хоч Хоч якихось добрих звісток, хочу повернутися до кримського мосту. Ви сказали, що його доля вже вирішена, але в мережі з'явилася інформація про те, що росіяни майже не користуються цим мостом у військових цілях, тобто, вже майже не ходять там у ці вантажні потяги, які везуть озброєння. Вони користуються сухопутними територіями, які захопили в Україні. Все ж таки, підрив Кримського мосту, знищення Кримського мосту чи допоможе воно нам вести війну? Чи матиме якийсь значний ефект на те, на ті самі доставки? Можливо, по тому кримському мосту не знаю щось інше перевозиться. Вот именно уничтожение Крымского моста достаточно серьезный козырь в переговорном процессе. Ага. И в дальнейшем, так как Украина все-таки планирует наступательные действия на херсонском направлении, то уничтожение этого моста, оно крайне необходимо для того, чтобы подорвать, скажем так, моральный дух противника, ага. потому что это как символ, который должен быть уничтожен. Также это достаточно весомый козырь в переговорах, поскольку оружие, которое есть, способно разрушить этот мост, оно способно нанести и другие серьезные последствия на территории Российской Федерации. Поэтому это будет очень серьезный козырь в переговорах. Зрозуміла вас, дякую. У цього існує думка, що на сьогодні влада домовляється про мир, але на певних умовах саме про те, що захоплені території, зокрема в наступі, який триває зараз, залишиться ворого. Чи можливий саме такий поворот подій? Іменно такий поворот подій і буде. То есть это будет не победа, это не будет не окончание войны, это будет действительно заморозка конфликта, когда практически все останутся на своих местах, на своих территориях, которые они захватили. При этом в переговорном процессе есть вероятность все-таки через переговоры, идя на уступки, Россия может отдать какие-то населенные пункты. Вот, например, речь шла о, о ряде городов и на территории Запорожской области, и на территории Харьковской. То есть в том числе вот линия, где сейчас они провели вот это наступление, вы знаете, это может быть такая вообще первая победа, что закончится тем, что им придется отступить. И они, потратив огромное количество сил, техники и получив большие так сказать, с одной стороны, им казалось, что это их успех, но это все обернется для них не успехом, потому что им придется вступить с этих территорий вследствие переговорного процесса. Як бачимо, Росія не шкодує своїх людей кидати на м'ясні штурми, тому, власне, і отримують вони саме такой результат. Хочу еще с вами обговорити э, Перепризначення, перекадровку, гра шашками на болотах, адже Путін нещодавно призначив Патрушева своїм помічником. Давайте загалом пройдемося. Які в них стосунки з Патрушевим у Путіна і чому власне Шойгу став секретарем Радбезу, і як це може вплинути в загальному плані на нашу війну? Ось така перестановка. Еще раз хочу повторить, что российская власть, внутри которой два клана борются за влияние и за удержание этой власти, они сейчас озабочены внутренними процессами. И война для них уже отошла на второй план. Поэтому все, что происходит, говорит о том, что план, в котором находится Шойгу, он набрал силы. Поскольку Шойгу смог сформировать, будучи на, занимая пост Министр обороны, он смог создать свою армию, он смог накопить свое оружие, он смог создать свою, так сказать, крепость своей обороны. И то, что он сейчас стал во главе ФСБ, это говорит только об одном, что его позиции достаточно мощны. Что же касается Патрушева? Патрушева? Патрушев находится в другом плане, и его потихонечку каналы ему перекрывают, воздух перекрывает, энергию перекрывают. То есть сейчас он находится не в лучшем положении. То, что ему дали пост помощника несуществующего Путина, это просто, ну, как определенная картинка. Но на самом деле внутри там горят нешуточные страсти и нешуточная война. И никто не согласен с тем положением дел, в котором он оказался. Поэтому то, что сейчас назревает в России, оно, скажем так, перебьет их внимание на войну. То есть война, она будет как-то идти вот сама по себе. И, в принципе, США уже придумали схему, по которой они могут сделать предложение России, от которого невозможно отказаться. То есть, по сути, взять Россию в определенные тиски, при которых она готова будет подписать документы, возможно, даже по отступлению в некоторых городах и также по заморозке этого конфликта. Будемо дуже на це чекати, адже звучить дійсно обнадійливо. Тому побачимо, що буде в майбутньому. Марія, я вам дуже вдячна за ваші прогнози за цю розмову. Мені було надзвичайно приємно з вами поспілкуватися. Друзі, від вас, як завжди, ми чекаємо пальців догори, коментарів. Можете писати свої, свої запитання. Також підписуйтесь на наші канали, на наші соцмережі, на соцмережі та канал Марії. Ну і звісно, тисніть дзвіночок, бо далі тільки більше. А еще берегите себя и донатите на ЗСУ. Намасте, Мария. Намасте.